Здравствуйте! В эфире обзор чрезвычайных происшествий. В студии Юрий Осипов. Полиция Якутска задержала 4 подозреваемых в изготовлении и сбыте поддельных денег. Свыше 180 купюр с признаками подделки были обнаружены в гараже главного подозреваемого. В ходе предварительного следствия выяснилось, что ранее судимый 33-летний житель Якутска с целью незаконного обогащения приобрел поддельные денежные знаки номиналом 5000 рублей. К сбыту фальшивых денег он привлек 3 своих знакомых в возрасте от 19 до 23 лет. На данном этапе следствием установлено 4 факта сбыта фальшивых 5000-х купюр на территории Якутска и поселка Жатай. Росгвардейцами задержаны жители Якутска, подозреваемые в совершении грабежа. Вечером на улице Чернышевского они ограбили 2 молодых людей. В полицию обратились потерпевшие с сообщением о том, что у них отобрали сотовый телефон, наушники, зарядное устройство. Подозреваемые скрылись в неизвестном направлении. Ориентировка на них разошлась по всем наружным службам. Росгвардейцы заметили подозреваемых под одним из домов недалеко от места происшествия. Задержали их и передали сотрудникам полиции. Полицейскими в ходе досмотра у задержанных, ранее несудимых молодых жителей Якутска обнаружили похищенный мобильный телефон и комплектующие. Возбуждено уголовное дело. Полиция Якутска задержала 37-летнего мужчину, подозреваемого в вооруженном нападении на алкогольный маркет. Об этом сообщает пресс-служба МВД Якутии. Полицейские задержали подозреваемого 15 января. Им оказался 37-летний уроженец Аймиконского улуса. Мужчина ранее не привлекался к уголовной ответственности. По данным МВД, подозреваемый – бывший преподаватель одного из вузов республики. Со слов задержанного, похищенные из магазина деньги он потратил на покупку авиабилетов до Новосибирска. Также установлено, что обрез, с применением которого был совершен разбой и произведен один выстрел в торговом помещении, подозреваемый изготовил самостоятельно. Оружие изъято. В настоящий момент в отношении подозреваемого решается вопрос об избрании меры пресечения в виде заключения под стражу. Напомню, что 10 января задержанный ворвался с оружием в магазин, расположенный на улице Дежнева. Выстрелил в сторону витрины, забрал наличные и ушел. Видеозапись происшествия моментально распространилась в социальных сетях и вызвала большой общественный резонанс. В тот же день было возбуждено уголовное дело по статье «Разбой». Он даже его не прячет, выходит. Страшно. Неизвестные во Владивостоке напали на машину скорой помощи, приехавшую на вызов, забросав ее камнями. В дежурную часть полиции России поступило сообщение дежурного врача скорой медицинской помощи. Медработник рассказала о том, что неизвестные граждане обкидали камнями машину скорой помощи. Неотложку закидали камнями мужчины, которые вызвали медиков. По данным правоохранителей, они вели себя агрессивно, и врачи решили закрыться в автомобиле. На место прибыл наряд ДПС Госавтоинспекции Владивостока. Злоумышленников не нашли. Полицейские обеспечили безопасность врачей во время их работы. Лефортовский суд Москвы продлил до конца апреля арест украинским морякам, захваченным погранслужбой ФСБ России в районе Керченского пролива. Инцидент произошел в ноябре. 2 украинских катера и буксир следовали в Мариуполь. Подробности в репортаже наших коллег, рассказывает Сергей Берец. На слушаниях в закрытом режиме Лефортовский районный суд в Москве продлил арест 12 украинским морякам до 24 апреля. Ожидается решение относительно еще 12 военнослужащих. На том, чтобы заседание прошло без прессы и публики, настояла Федеральная служба безопасности России. Защита добивалась гласного рассмотрения дела. Адвокаты просили передать вопрос о продлении меры пресечения в военный суд, но их ходатайство было отклонено. Матросы и офицеры отказались отвечать на вопросы на основании статьи 17 Женевской конвенции 1949 года об обращении с военнопленными. В день слушаний задержанные смогли пообщаться с родственниками, приехавшими в Россию. Уполномоченная по правам человека Верховной Рады Украины Людмила Денисова заявила, что ее страна готова обсуждать любые варианты возвращения моряков домой. 24 члена экипажей 2 украинских военных катеров и буксира после обстрела Итарана были захвачены морскими пограничниками ФСБ России. Инцидент произошел в районе Керченского пролива 25 ноября. Российская сторона обвиняет Киев в нарушении границы и преднамеренной провокации. Украина и многие западные страны считают, что речь идет об акте агрессии со стороны России и нарушении международных правил судоходства. Отель в столице Кении Найроби подвергся нападению неизвестных лиц. Погибло не менее 15 человек.
Силы безопасности эвакуировали людей из гостиничного комплекса. Проводится расследование инцидента. Ответственность взяла на себя исламистская группировка из соседнего Сомали, но точных данных о том, кто совершил диверсию, пока нет. Продолжат наши коллеги. Число погибших в результате нападения на отель в Найроби возросло до 15. По данным властей Кении, 11 из них – это местные жители, 1 американец и 1 британец. Еще у 2 не было документов. Атака произошла днем во вторник. Как сообщила полиция, около 3 часов дня на парковке фешенебельного отеля в городском квартале Уэстленд произошел взрыв, а в вестибюле подорвал себя смертник. Затем несколько мужчин ворвались в гостиницу и стали стрелять в людей. В распоряжении агентства Рейтер есть видеозапись с камер наблюдения, на которой видно, как по территории комплекса ходят вооруженные люди. Очевидцы рассказали, что нападение, судя по всему, было хорошо спланировано. Взрывы были похожи на звук лопнувшего колеса. 10 колес сразу, так это было громко. Потом началась страшная неразбериха. Люди пытались выбежать из ворот, но я увидела, что они сразу бегут обратно. Мы решили просто закрыть двери, и тут наверху началась пальба. Я думаю, нападавшие поднялись на верхний этаж и начали оттуда стрелять. Мы все надеялись выбежать наружу, но стрельба как раз шла от дверей. Эти ребята знали, куда мы побежим. И когда мы это поняли, то побежали обратно в здание. А потом все разбежались кто куда. На место происшествия сразу прибыли полиция и спецназ. К часу ночи из здания вывели примерно 150 человек. Власти заявили, что держат ситуацию под контролем, однако в ночь на среду и рано утром у отеля снова были слышны выстрелы и взрывы. Как сообщили спасатели, в 7 утра в здании еще оставались люди. Операция продолжается. Где находятся напавшие, неясно. Помимо гостиницы, в комплексе располагаются офисы коммерческих компаний и отделения банков. Ответственность за нападение взяла на себя сомалийская группировка Аш-Шабаб, связанная с запрещенным исламским государством. Никаких доказательств экстремисты не привели. Это была рубрика «Чрезвычайные происшествия». Берегите себя.